Друзі, любі хлопчики і дівчатка. Якщо ви прийшли зі школи і не знаєте, чим себе зайняти, подивіться, як цікаво проводять дозвілля наші гості. А сьогодні на майданчик завітали співочі пташечки, які перемогли у всеукраїнському конкурсі Зимова фантазія. А хто саме до нас завітав, представить художній керівник заходу Олена Вітовець, Олена Миколаївно, дітки доброго дня, і дякую, що ви сьогодні з нами. Отже, Олена Миколаївна, хто сьогодні з нами? Сегодня с нами Алексей Крылов, победитель первой премии, Александра Донская, победитель второй премии и Филашкина Валерия, лауреат первой премии. Ну, просто сегодня у нас студия, знаете, такая победоносная. И я хочу сказать, что не менее интересными и насыщенными будут номера. Те непосредственно, которые дети показали в рамках конкурса. Ну, а сейчас хочется поинтересоваться, что это за был конкурс. Елена Николаевна, расскажите, пожалуйста, как вообще появилась идея создания конкурса? Ну, мы знаем, что у нас в городе Николаеве очень мало конкурсов и мероприятий для наших детей. А тем более сейчас у нас очень тяжелое сложное время. Но так как я руководитель еще коллектива Домисорки, то мои детки активны и все время спрашивают Елена Николаевна, когда будет конкурс, когда будет фестиваль. Но так как мы не имеем возможности сейчас сильно передвигаться по Украине, я решила сделать такой детский проект, который называется Зимняя фантазия. Тут у нас у дома, нас да? в городе Николаеве во дворце творчества учащихся, там где мы находимся. Мы со всеми усилиями, конечно, родители мои спасибо им огромное, я мои детки Сели все, придумали шикарный сценарий, пригласили друзей из Херсона, из Одессы, из областей. К нам приехало очень много детей, они были все интересные, и яркие. Это была хореография и вокал. И на мой взгляд, конкурс получился очень масштабным, очень красочным и ярким, как новогодний калейдоскоп. Конечно же, зимняя фантазия. А сколько всего участников заявлено было? У нас было заявлено около 100 участников, но в гала-концерт прошло всего 30 номеров. Самых да. сильных, самых ярких. Это, конечно, объемный такой конкурс. И очень, конечно же, приятно, что в наше время детское творчество все-таки продолжает развиваться, и что есть такие люди, как вы, которые его поддерживают. Да? Кто в состав жюри входил? В состав жюри, голова жюри была Головащенка Людмила Алексеевна. Это мой преподаватель. Вот, она доцент и профессор по вокалу. Сейчас она работает в муздрамтеатре. Входили в переможцы финалисты «Украина мает талант» Пахомов Анатолий Викторович, uh -huh. Екатерина Патака, хореографы народного коллектива образцова Зарянка и ну, я как художественный руководитель и директор. Как автор проекта, автор проекта да? Да. Ну что ж, дорогие друзья, шановные детки, сейчас мы с вами сможем насладиться зимовую фантазией. Давайте смотреть наступную видеозамальовку. Можна навчитися співати як Мадонна І навчитися танцювати як ріана. Купити і вдягти собі корону. Або чесно стати зіркою екрана. Ми всі в шляхів шляхи думок we be back. Насичено яскраво, весело дітлашня проявила себе в рамках всеукраїнського пісенного конкурсу Зимова фантазія. Сьогодні на нашому майданчику переможці. І першою я хочу звернутися до красивої дівчинки з прекрасним ім'ям Валерія. Лірочка, скажи, будь ласка, вперше ти участила в такому конкурсі? Ні, я ще участвую в багатьох конкурсах. рівня? Так. Правда? Какие же твои впечатления от этого? На что ты обращаешь внимание? Потому как ты уже, видишь, сторожил таких конкурсов, ты уже опытный товарищ конкурсант. Я обращаю внимание на то, как разные коллективы активно себя ведут на сцене. Так, что важно для того, чтобы в конкурсе вот ты проявил себя, чтобы ты показал себя. Представляешь, сколько сто участников, все готовились, у всех красивые костюмы и здесь бабах. Валерия первое место. Как ты считаешь, что главное? Надо просто расслабиться и показать себя. Правда? Лерочка, сегодня мы очень тебя попросим спеть для наших зрителей. Пожалуйста, вот сейчас расслабься и выступи так, как вот ты на сцене конкурса выступала. Можно будет? Пожалуйста, мы будем слушать. Все хлопцы за мною, бежать чередою. В їх нічних очах палають зорі, Ніжна краса моя, та зовсім не бабіга, і хай біля все жіночі та брюнетки краще. Я народилася за гучою, але з дитиною. Та зовсім не тукерка я, характер мій не просить, принеска чи імичів, мама на полі мене відпусти. Хей! Всі хлопці за мною, біжать слідою, в моїх нічних очах палають зорі, хай ніж за краса моя, та зовсім не я. і хай біля пісе жіночі Брюнетка Російсь дівчатами з собою не схожі, але чи ніколі він завжди у моді. Я наша не зате джон, скарметь Леопатра і Тонс. Усі принетки від природи. Всі хлопці за мною, біжать селі до ою моїх нічних. Палают зори Конечно, краса моя Да, на барби Ихай, беляк, все же ночи Да, брюнетки краще Да, брюнетки краще Ихай, беляк, все Да, за мной солнечных очах Палают зори, конечно, краса моя На завтра на барбеке yeah. И капелят все же ночи Добрый мир, прощай лерочка Лерочки будь ласка, брюнетки Краще, заявляя Валерия Ну, на нехай девчонка Будет права, мы белярки С Оленой Миколаевной, но мы поступаем С подрастающим поколением, правда? <св> Елена Николаевна, когда Выступила Лерочка, на что обратила Внимание жюри? Очень сложная музыкальная Композиция, Очень здесь сложная. джазовые Какие-то вкрапления Да, Лера, ну, когда она вышла на сцену В первую очередь, обратили внимание Конечно, на ее шикарный костюм Он весь сверкал и играл потом лерочка очень показала вокальные сложные нотки это ее первая композиция джазовая она попробовала себя и у нее получилось достаточно хорошо ну плюс артистизм ее на сцене она сыграла историю и доказала всем девчонкам что брюнетки краще конечно тут она и она покорила поспоришь. наших всех мужскую половину нашего жюри однозначно всех. Молодцы, молодцы. Ну, у нас есть и парень еще. Алексей, скажи, пожалуйста, о своих впечатлениях от конкурса. Ты тоже победитель? Да. Мне очень понравился конкурс. Ну, я как бы видел все, потому что я был ведущим. Понятно. Ты с середины, так сказать, подходишь к процессу. Да. Леш, скажи, пожалуйста, каким должен быть самый настоящий современный исполнитель? В первую очередь нужно быть всегда открытым. А что это значит? Показать ну, самого себя, никогда не скрывать эмоций своих. Да, правда. Лёш, вот в будущем ты себя видишь на сцене все-таки, или что-то в другое вот ты бы хотел еще как-то себя развить? Если честно, я даже не знаю. Почему? Что-то интересное тоже есть в твоей жизни, кроме вокала? Да. А что, например, раскрывайся? Ты же сказал, надо быть открытым. Вот мы с тебя сейчас все ниточки вытянем. Ну, мне нравится готовить. Да ты что? Ух, а ты знаешь, что самая лучшая повара в мире? Это мужчины. Леша, это классно. Готовить, петь. Что еще? Ну, в первую очередь нужно всегда быть в спортивной подготовке. То есть ты классный еще и спортсмен? Ну, в где? каком? не сильно в каком виде спорта тебе все-таки нравится проявляться ну чем ты занимаешься каким видом спорта я занимаюсь на данный момент легкой атлетикой так а вообще кроме этого еще что какие-то виды спорта были? ну иногда ну, утром занимаюсь ну, Отжимающий пола. Все понятно. Силовыми, да? Можно так. Ну что ж, сегодня мы пригласили вас, потому как вы себя проявили как классные вокалисты. Прежде всего, Алексей, твое место на сцене нашего нашей площадки. Мы будем слушать песню. Было много обид и обломов, доставало жить ее и быть но без всяких бескрасных дипломов занял место я в общем свое. Я не красавчик, чтоб все с ума сходили, да и не сходят, это даже веселей. Но девочки всегда во мне чего-то находили, не зная, что на девочкам видней. Но девочки всегда вам ничего-то находили, Не зная, что надеют девочкам ей. Этим я поделился секретом, Первый раз, первый раз, первый раз, В каждом зале и в этом, и в этом, Я надеюсь, подружки, на вас. Я не красавчик, чтоб все с ума сходили, да и не сходят, это даже веселей. Но девочки всегда во мне чего-то находили, не зная, что на девочкам видней. Я не красавчик, Но девочки всегда во мне чего-то находили, не зная, что на девочкам видней. с вами, вспоминая, как вечер хорош. И я уйду, не стуча каблуками, а под плеск ваших легких ладош. Я не красавчик, чтоб все с ума сходили, да им сходит это даже веселей. Но девочки всегда во мне чего-то находили, не знаю, что на девочкам виднее. Я не красавчик, но девочки всегда вам чего то находили, не знаю, что на девочкам видней. Я не красавчик, что все с ума сходили, да и не сходят, это даже веселей. Но девочки всегда вам чего то находили, не знаю, что на девочкам видней. Не знаю, что на девочкам видней. Не знаю, что на девочкам видней. Леха, спасибо большое. Зажег ты сегодня нашу площадку, и я могу представить, что творилось в зале. Елена Николаевна, молодец. Взорвал зал. Ма мальчик просто заглядение. Красавчик, хочу сказать. То, что ты там поешь, это все неправда. Какие были выводы жюри по, прежде всего, наверное, артистизм? Артистизм. Леша взял своим артистизмом, это был его дебют, первое выступление на всеукраинском конкурсе, но когда он вышел, он покорил всех. Ему всех хлопали, даже можно сказать, что в конце песни встал зал, потому что это было наша доми вообще сидела и пищала. Леша. Правда? Я хочу зажог. сказать, что я как бы песню хотел спеть уже перед началом концерта, ну как бы две-три недели вот так, и движение я уже более как бы на ходу и некоторые. Слушай, Леша, вот поделись с нашими зрителями секретом, как все-таки не зажиматься на сцене. Это самое главное, понимаешь, вот то, что наши страхи. Мы боимся, взрослые боимся по-своему, дети по-своему, а сцена, ты правильно говоришь, надо быть открытым. И у тебя это получается. Что надо, о чем в этот момент подумать для того, чтобы убрать страх? Я даже не знаю. Наверное, Оно само собой происходит, да. да? Ты знаешь, это, наверное, твой спорт помогает. Вполне, вполне, потому что спортивные ребята, они сильные. Рядом сидит такая маленькая, очень хрупкая девочка Сашенька. Сашуль, расскажи, пожалуйста, о своих впечатлениях от конкурса. Мне очень понравился конкурс тем, что все работали очень активно, красиво, можно сказать даже шикарно. И мне понравилась доме прежде всего, и все многие номера. Так. Участники, да? Mm -hmm. Когда выходят на сцену конкурсанты, вы стоите где-то там или в зале, или за кулисами. Вот для тебя, Сашуль, что самое главное? На что ты обращаешь внимание? Я обращаю внимание, ну как сказать, ну я, конечно, когда я стою за кулисами, я не смотрю в зал, чтобы меня не увидели в, Понятно. в костюме. Понятно. Красивое у тебя платье, безусловно. Скажи, пожалуйста, оно отражает суть песни, которую ты представляла? Да. О чем твоя песня? Я думаю, что о улыбке, что надо всем улыбаться и не грустить. О, слушай, классная песня. Скажи, пожалуйста, а ты сама веселая девочка? Да. У тебя трудностей не бывает не в жизни? Ну, бывает, но я стараюсь не огорчаться. Как, как ты себе вот перенастраиваешь так, чтобы вот все в жизни было позитивно? Ну, во-первых, я сама собой, ну, я сама, получается, я сама, со, сама веду себя, как я обычно веду. Так. И, ну, как сказать, э, что, ну, я думаю, что надо просто быть очень позитивным. Это абсолютно. И Не отчаиваться от, ну, от всяких проблем. Проблемы со школой больше связаны или как? Нет. Все у меня хорошо. Бывает, не, у меня почти не бывает всяких проблем. Ты отлично учишься? Да. Сашуль, дома папа, мама поддерживают тебя в твоем творчестве? Да, и брат, и папа, и мама все поддерживают. На концерте все были? Ну да. Я представляю, как они там аплодировали тебе, потому что самая красивая девочка выступала Сашенька. Сашуль, на кого ты хочешь быть похожей вот в своем творчестве? Я хочу похоже быть на моем любимого учителя Елена Николаевна. Ух ты, классно! А о а чем? Давай приоткроем тайну. Вот Алёша сказал, что надо быть открытыми. Сегодня мы говорим о всех своих секретах. Ну, во-первых, надо. Ну, моя учительница она поет очень красиво. Я хочу научиться петь как она. Вот. И мне нравится. Она очень красивая и она радостная и устраивает очень много всяких интересных конкурсов. Ой, какая ты молодец. Ты знаешь, Сашенька, ты сегодня сказала то, о чем мечтает каждый преподаватель, да? да? Быть образцом для своих воспитанников. Так, хорошо когда елена николаевна советует все таки вот как вы обижаетесь на то что где-то строго может быть вот как вот преодолеть этот момент потому что то что мы видим на сцене это апогей это уже кульминация это самое самое лучшее что показывают конкурсанты а сколько труда за этим стоит это стоит это уже вы знаете как никто другой как себя настроить на то чтобы преодолеть вот эти маленькие трудности на пути к самому лучшему своему Творчество. Надо очень хорошо стараться слушать своего учителя. Трудолюбие. Самое главное, да, во всем. Елена Николаевна, конечно же, вот номер Александры, он будет заключительным в нашем сегодняшнем эфире. И прежде чем мы поставим точку, я хочу спросить вот ваши впечатления. И вот вы как руководитель проекта, вы человек, который инициировали это все, который подняли и области, это все украинского уровня уже мероприятия. Вы сегодня можете сказать, что да, свершилось, получилось и сердечко удовлетворено? Свершилось, получилось, я полностью получила огромный позитив от этого мероприятия, потому что дети отдали это тепло, эту энергию, которую ты вложил в них. И я увидела на фестивале очень много ярких коллективов, не только свой коллектив, но и что наши руководители в городе работают, и детки все у нас, у нас очень сильные хореографические коллективы. Очень. Я получила ну, огромное удовольствие и поняла, что не зря все мои бессонные ночи, это все было не зря. Все получилось и все удалось. Что впереди? Вот можно сказать, что страницу календаря уже перелистнули, Новый год настал, 15-й год. И я думаю, что в плане творчества много каких-то интересных задумок. Очень много. Вот сейчас 5 февраля мой дуэт, звездный дуэт, Иван Витовец и Ольга Трашкалева, мы едем на шоу «Украина. Майя талант». Их пригласили сразу на съемку в Киев. Правда? Да. То есть без они без оттуда, да. да? Нам позвонили, пригласили, мы, конечно, с нетерпением все держим кулачки, готовимся, дети работают над собой, и мы надеемся, что мы понравимся, и мы пройдем в полуфинал. А как мы надеемся? Да, я могу сказать, что даже не надеемся, а уверены, что все закончится классно, потому что Николаев – это город победителей. А особенно вот таких вот маленьких, которые уже сегодня открыли нам сегодня в эфире, ну такие Очень важные советы для того, щоб победоносное шествие дійсно осуществилось. Шановні друзі, підходить до завершення програма Дитячий майданчик ось так швидко. Я дуже вдячна, дітки, що ви сьогодні були з нами. Я бажаю, щоб дійсно всі ваші шляхи творчі були продуктивними і переможними. Нехай все буде обов'язково переможно. А наш ефір, шановні друзі, завершує прекрасна музична композиція від дівчинки Сашеньки. Some of you get word. you got to Brandon play.